Меня зовут Александр Тимошенко. Я психотерапевт и онлайн-терапевт. Практику веду с 2014 года. Как ты попала в профессию? В психотерапию я попала с медицины. То есть в 2011 году я закончила медуниверситет, начала работать врачом общей практики, потом эндокринологом. За годы работы врачом я столкнулась с такой сложностью, да, что мне очень хотелось помочь пациенту более полно. Я видела, что мои назначения и обследования не всегда помогают в той мере, в которой мне хотелось, наверное. Я начала думать, как я могу эту помощь оказывать, и таким образом пришла к психотерапии. Начала изучать, потом практиковать, увидела прекрасные результаты. И таким образом начала работать совмещать и медицинскую профессию и психотерапевтическую. В каком направлении ты работаешь? Расскажи простыми словами. Я работаю в направлении когнитивно-поведенческой терапии и схемотерапии. Эти направления мне нравятся тем, что они научно доказаны, они дают неплохие результаты за более-менее короткий срок. Еще один плюс это то, что там очень такая работа с пациентом командная. Мне это очень нравится, это очень так классно и мы всегда становимся таким, ну, хорошим таким звеном, да, в работе над проблемой. С какими темами ты хорошо работаешь? Ну, скажем, так как я врач и совмещаю эти две профессии, то основные темы, с которыми я чаще всего работаю, это различного рода заболевания, хронические, соматические, да, которые сопряжены, как правило, с тревожностью, с депрессивными состояниями. Еще хорошо работаю с тревожными всеми расстройствами. Это тревога о здоровье, обсессивно-компульсивное расстройство, все виды генерализованных каких-то состояний тревожных расстройств. Хорошо работаю с, трев... с депрессией, депрессивными состояниями самооценкой, э, с какими-то, не знаю, кризисными моментами в жизни человека. Новое, да, что я осваиваю активно, я все-таки больше ухожу, наверное, в своей работе психотерапевта в псих, психиатрию ближе туда, да, и я сейчас очень много работаю с расстройствами личности. Совместно с психиатрами, да, это и медикаментозное где-то лечение, и психотерапевтическое. То есть мне эта тема очень интересна, я сейчас активно в ней развиваюсь. Еще работаю с тревогой о здоровье. Это повышенное, скажем, такие тревожные состояния у человека, как у которого есть какие-то заболевания, возможно, и соответствие тревога повышена на эту тему. Либо это тревога о здоровье без какого-либо заболевания. Такое тоже может быть. В принципе, тем достаточно много, но основная специализация это все-таки, наверное, тревожные расстройства и всяческого рода заболевания хронические. Что для тебя психотерапия? Психотерапия для меня — это очень крутой инструмент в плане помощи разной. Это в плане и помощи человеку со здоровьем, потому что это очень ключевой такой механизм, классный инструмент для саморазвития абсолютно и, скажем, духовного, и развития в, ко в коммуникативных каких-то навыках. Это классный очень инструмент, рабочий инструмент который я использую и очень довольна, потому что результаты просто потрясающие. Как у врача, скажем, в медицинской сфере, и как у психотерапевта. Поэтому это основное, это основное скажем, сокровище для меня. Под какой саундтрек я бы закончила фильм о себе? You'll be on the wall in the hall. You could go the distance. You could run a mile. You could walk straight through hell with a smile. And you could be the hero. You could get the gold. Breaking all the records that thought never could be broke Yeah, Do it for your people. Do it for your pride. Never gonna know if you're never gonna try. And do it for your country. Do it for your name. Cause it's gonna be a day when you're standing in the hall of fame.